Більше 15 років проблема відсутності газу у квартирах була номер один для мешканців будинку 41 по вулиці Федорівська у селищі Любимівка. Відтепер на їхніх кухнях запалав синій вогник. Наш кореспондент спілкувалася із щасливими жителями п'ятиповерхівки. Алла Васильівна мешкає у будинку з 88-го року. З того часу у оселі газу не було. Однак за останні роки ситуація змінюється у кращий бік. Два роки тому було підключено опалення. За підрахунками мешканців будинку із підключенням газу економія складе близько 150 гривень на місяць. 15 лет не было газа, тепла. Мы очень, а сейчас мы рады, что у нас будет газ. Тепло у нас уже два года как есть. Очень хорошо. Спасибо большое, что о нас позаботились хорошо. На відміну від Алли Плотнікової, не так радіє її сусідка Євгенія Павлівна. Каже, що, хоча й опалення було підключено, але спочатку у квартирах було доволі прохолодно, тож усі батареї прийшлося змінювати власним коштом. Крім того, не всі мешканці п'ятиповерхівки користуються пільгами на оплату електропостачання. Тож деяким сім'ям рахунки за електроенергію надходили доволі великі, каже жінка. Мы живем, мы уже перевели Чукотки, вот, перевели сюда. Мы с 70-го года живем. Здесь было тепло, хорошо раньше И колонки были, отопление было хорошее, все было. Было до 93-го года. А потом мы сами покупали обогревателей. По два обогревателя в спальне, в комнате обогревались. На прийняту програму газифікації у місті Севастополі планується виділити більше 87 мільйонів гривень. Тож проблема газопостачання має бути повністю вирішена до 2015-го, зазначив перший заступник голови Севастопольської міської державної адміністрації Сергій Савенков. Гарнізон Любимовки, всі многоетажні дома, п'ятіетажний. Будут закончены в 2013 году вся газификация. В этом году мы планируем еще 47-й дом. Был готов проект газификации, уже готовы были работать, но там по фундаменту серьезная трещина и экспертиза заставила переделывать проект, более серьезно дорабатывать. Двухэтажные дома, гарнизона, значит, за счет бюджета мы сейчас будем разрабатывать проектно-сметную документацию. Это очень, скажем, сложная документация, очень долго она проходит экспертизы. Поэтому мы документацию разрабатываем на эти двухэтажные дома. Если вы слышали, мы разговаривали с населением, что если у людей будет возможность, то они сами могут, уже имея на руках документацию, производить работы. Если нет, ну, придется им подождать, потому что, конечно же, бюджета у нас на все не хватает. Про загальную ситуацию и с газификацией селищ нашего міста рассказал глава правления публичного акционерного товариства «Севастополь ГАЗ» Олег Лактионов. Если взять сегодня всю сельскую местность, да, вот та программа газификации города, которая сегодня есть, вот сейчас идет прокладка газопровода на Андреевку и на Солнечное. Мы в ближайшее время примем газопровод, который построен в Полюшку-1, Полюшку-2. Прорабатывается вопрос газификации, технический вопрос газификации самой частной секты поселки Орловка. В этом году летом врезали кран, и Черноморный нефтегаз будет строить новую газораспределительную станцию для газификации фронтового, верхнесадового и пирогова. Там тоже ведутся проекты. Ведется сегодня проработка вопроса по газификации Байдарской долины и лас села, которые вот ближе сюда нам, там Флотское, Фронтовое там и так далее. Кроме этого, мы выдали технические условия на газификацию большей части фиолента для всех там садоводов, кооперативов, там вместе взятая. Ну, в принципе, наверное, я все озвучил, все, что касается сельской местности. То есть, я так думаю, что задача где-то в пределах, ну, максимум двух лет закончить газификацию сельской местности, чтобы вообще закрыть тему жиженного газа, в общем-то. Вот. То, что касается проблем сегодня городских, ну, именно будущей зимы, я так понимаю. Есть проблема с Дюкером, это вопрос очень сложный. Я не знаю, честно говоря, как он будет решаться. Его э, своим предписанием от 22 мая этого года э, запретила эксплуатацию газотинская инспекция э, труда Украины. Но, э, несмотря на это, вот, ну, кроме этого, понимая всю сложность, будущую сложность, обеспечения газом тех застроек, которые сегодня есть, город интенсивно строится. Мы сейчас вместе с НАКом договорились, что будем, и мы сейчас ведем работы УКС, мы, короче, будем строить другое кольцо подачи газа из северной страны на южную сторону. Это заключается в том, что управление капитального строительства должно достроить перемычку между ГРС-2 и ГРС-3, то есть с севера страны подать газ в район Инкермана. И мы сейчас именно в Паусе газ ведет проектирование газопровода с Инкермана до ТЭЦ. Я так думаю, что мы за месяц-два сделаем проект. И под этот проект Нефтегаз Украины нам обещал дать деньги для строительства этого газопровода. Там порядка 4 километров.